Скажите, с какими проблемами пришли? Этих проблем очень много, очень много. Это и позвоночник, и ноги, и колени, и тазобедренные, и глаза, ну и так далее. За этот месяц, пользуясь оборудованием, каких уже достигли результатов? Но прежде всего нормализовался сон. У меня перестали болеть колени, прежде всего по ночам, и гораздо реже болят днем. Вот стопы сегодня 5-й день. Первый день я не почувствовала ничего. Второй я через 30 минут почувствовала, что у меня ноги побаливают. На 3-й день через час. Вот вчера целый день у меня до сегодняшнего дня стопы не болели. Вот и сейчас они теплые после процедуры. Я очень довольна. То есть со сном вам помогло какое оборудование? Нормализовать сон, улучшить и увеличить количество часов? Какое оборудование? Коврик. Ковер, тепловой ковер Новухит. Вы его приобрели домой, да? Да, я приобрела его домой, и теперь я на нем сплю. С тепловым ковром Новухит домой забрали оборудование Топрелакс. Почему Топрелакс пошел домой? Все же это уход за позвоночником. Ну, у меня бронхит, и дома я, к сожалению, еще не решилась им пользоваться, но то, что я делаю, принимаю здесь, оно мне явно идет на пользу. У меня кашель уменьшился, у меня многие. Вы обратили внимание, что благодаря ударно-волновому массажу в оборудовании Топрелакс уменьшился кашель, хронический бронхит, не дает о себе уже так сильно знать, как это было раньше. Это явно есть прогресс. Есть прогресс. И по ногам вы вот сказали, то есть сейчас вы знакомитесь с оборудованием Body Health, пока что в демонстрационном режиме в центре. Это именно ему вы говорите спасибо, что уже ноги чувствуют себя лучше. Ему я говорю спасибо во второй раз. А первый раз я говорю спасибо демонстрационному залу и его сотрудникам.